На конкурс. Дети читают стихи. Паскальная Нина. Вот моя деревня. Вот моя деревня, вот мой дом родной. Вот качусь я в санках по горе крутой. Вот свернули санки, я на бахло. И друзья-мальчишки, стоя надо мной, весело хохочет над моей бедой. Все лица и руки залепим мне снег. Не в сугробе горе, а ребятам смех.